Наступных артистів, які виступатимуть на M1 Music Awards. Кроме Потапа и Насти, Веры Брежневой, Монатика, Преграфа Шарикова и Натальи Могилевской номера готовят. Время и стекло. Иван Дорн, Лобода, Квест Пистол Шоу, Оля Полякова та Никита Алексеев. Хочешь получить билеты на шоу с участием самых популярных украинских артистов? Чуть позже мы расскажем, как это сделать. Это новый выпуск M1 Music Awards News. Далее у выпуску. Ну чого ти до Що ховають потапи Настя у столичному парку? Сколько заплатіли штуб папі? Як українські артисти переспівували квін? <плес> Хто кого перетанцює у номінації хореографія? Тут приємно як зірки кей попу запалювали у Києві. Найцікавіше з бакстейджу грандіозного українсько-корейського концерту. One Music Awards визначають не лише найпопулярніших виконавців України. Напередодні гала концерту відбудеться препаті, де на звуті нагородять найкращих професіоналів, які зазвичай лишаються за кадром. Це ти зараз про білоножку і зіброва. Відчаще всього вони в останнє вірм'я залишаються за кадром. Ні, Юра, ні. М1 нагороджує таких спеціалістів як продюсери, режисери, оператори, хореографи. До речі, сьогодні мова піде саме про людей, від яких залежить наскільки круто танцюють наші артисти. Ой. Что-то мне кажется, то ли наши хореографы подхалтуривают, то ли некоторым украинским артистам что-то мешает хорошо танцевать. Например, Пение. <плес> У мене є там свої рухи, динозавр, шахматний конь. У мене є свої танці, але я танцюю так, як люди танцюють. Прості. Отак, так що я не професіонал. Поки дітя відтворює на сцені танці з народу, інші українські зірки змагаються за перемогу в номінації хореографія на рівні з професіоналами. Каждий за себе запевняє в одноіменному кліпі тріогонь та доводить свої слова власною жденс-постановкою. Мы хотели добиться эффекта стихийной, настоящей, немного срывающей просто голову танцевальной вечеринки, которая происходит в ангаре, куда пускают только самых оторванных ребят. Огонь сейчас больше поют, меньше двигается. Стоило бы прокачать дэнсовые скилзы и показать, что они все еще в работе. Мы хотим делать хайповое движение, которое каждый зритель запомнит. Не сможет повторить. Голышний бальник Иван Дорн так за прості рухи. У кліпі ты всегда в плюсе. Импровизуют музыканты, актеры блогеры. а сам спевак заявляется в балетному трюко. Отличная хореография. Нашим артистам стоит больше экспериментировать и не стесняться, не бояться показать, как они вытанцовывают, когда немножко, например, подвыпили. Розділити ты разом с хореографом Ольгою Рыженко, может Надя Дорофеева, с время и стекло. Для клипу, наверное, потому что співачка выгадала рух, якой став вирусным я услышала песню Рианы «Work» и начала танцевать. И с нами находилась Оля, наш хореограф, которая увидела это движение и начала просто верещать. А, это же это та! Боже, мы возьмем ее, наверное, потому что... Не хочу забирать лавру у Надежды Дорофеевой. Это была импровизация абсолютно на ходу. Сколько раз я в душе, выходя из душа, голый, пытался повторить это движение, наверное, потому что, ногой. Наверное, потому что

Тим самим розвиває і мене, теж як танцора. Подвоює шанси Дениса на перемогу в танцювальній номінації ще й спільний кліп Квест Пістол Show та Open Kids. У трихвилинному відео «Круче всіх» вигадані хореографом, па в кадрі виконують близько ста людей. Це завжди складно, коли є один дубль. Сложно, щоб все відпрацювали. Тобто, якщо один людина щось не виконує, або щось случається, то. Все, все заново. Все, вот бегут, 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 да, и не знают да. за камерой вот так да. ходят. В общем, это очень смешно. И свершенно. Денис параллельно еще кричит: девочки быстрее! Ты! У него очень интересная методика была. Он просил нас импровизировать, и лучшие наши движения, да, которые нам были проще делать, он ставил конкретно из наших движений. Настроение, трюки, э, шпагаты, колеса, мечи, спортзал. Вот такое видео. Молодки. Конечно же Денису поклон, потому что представляю, какую львиную работу он. Прадіал Манаті, катори онтанцор, і который танцор, у них ніксинхрони сумашки дуже западне уряд та професійна постановка чи зіркова імпровізація? Яка хореографія найбільше заслуговує на нагороду від М1? Дізнаємось на припаті на передодні церемонії 1 Music Awards. До церемонії M1 Music Awards залишається два місяці. М1 організував черговий грандіозний концерт під назвою Україна як Корея. Це був перший раз в історії, коли гламурні дамочки на всякий случай прийшли без собачок. ти, до речі, ж був ведучим концерту. Корейську вивчив. Якщо чесно, ні слова не зрозумів. Це про наші пісні. А от корейські очень даже. Що відбувалося за лаштунками шоу, бачила Міла Єремєєва. Поля, Да нет, со мной все в порядке. Просто мне наконец-то появился повод выучить корейский язык. Ведь сегодня я встречаю тех самых званых гостей из Кореи. Эдди Ким. Так да какой же он, Эдди Ким? Он наш Эдди. Вчера ночью прилетел наш корейский друг Эдди Ким. А уже сегодня я иду его знакомить с нашими украинскими традициями. Массаж. Музыкальный украинский инструмент. Самое время, куда пойти? В да. Настоящий украинский ресторан. культовый новой украинской кухни. Будем кушать сейчас вкусненько. Борщ. Борщ. О, отлично. Помпушка. Помпушка. Ты очень <связь> смачно. Алексеев, похоже? <связь> Він привабливіший. Наступне блюдо – чорний mm. вареники. Може, тур невеликий по Україні з'їли. Um, yeah. Цікава ідея. Я навіть уявити не міг, що тут є мої шанувальники. Так багато людей мене зустрічало в аеропорту з моїми плакатами. Я зворушений. Якщо я стану ще більш популярним в Україні, я обов'язково приїду знову і не раз. Аньон Маніана сабангао. тут приємно. Дякую. Может, уже с корейскими артистами какой-то коллаборейшн? Мы выпустили первый трек под названием «Так выпала карта». И мы заняли в этот день пятое место в мире по просматриваемости. Корейцы да. начали смотреть? Да. Дело в том, что этот клип был Кипер. заимствован у корейской группы Big Bang. Короче. Какие а -а -а. честные артисты в нашей стране. Кто вам из наших украинских артистов, мальчиков, нравится? Монита. Монак. Монатик. А вы знаете его песню какую-то? Крузи. Кружей. А спеть можете? Ну no. <laughs> покажите, какие танцы популярны в Корее. <laughs> а это наша украинская квашеная капуста. <смех> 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 украинская версия <laughs> нашей капусты Кимчхи. <laughs> смогут ли наши гости из-за бугра спеть наши хиты? <laughs> I love you. I love you. We love you, Ukraine. Ukraine and Korea. мы отбылся незвучайный концерт. Украинские зерковые артисты выконывали песни гурту Квин. Конечно. Наши артисты ведь тоже люди. Им тоже время от времени хочется попеть нормальных, качественных, фирменных песен. А вот как у них это получается, это следующий вопрос. Ну, ты ж точно маешь знать и ответить, адже ты был там. Я был, и много фанатов группы Квин было. А вот были ли поклонники украинских артистов, я, если честно, не понял. Сенсация в украинском шоу-бизнесе. Наконец-то мы услышим качественную фирменную музыку. Правда, музыка чужая, слова тоже. Но когда это останавливало украинских артистов? Добро пожаловать на My Queen Tribute Show. Сколько заплатила, чтобы попеть? Нисколько. Правильно. Ты подражала чем-то группе Queen и Фредди Меркери в частности? Мне не получается, так как он. Любишь петь в душе? Нет. Вот. Я нет на это времени. А Козловский любит. Вы идите, любят... у Козловского детей нет, поэтому... Вопрос к Козловскому второй. Зачем он поет вне душа? А давай споем. We are the champions, my friends. And we're... Что мы будем мешать концерту, я думаю, достаточно. А что, что мы сейчас круче спели, чем на сцене артисты? Ничего. Пусть знает, сычки. Эх, опоздал я на два ребенка буквально. На два ребенка раньше бы познакомился с Алешей. Короче, вообще. Как дела? Ничего. Какую песню Queen вы выбрали? One Vision. Почему именно этот трек? Потому что это рок, и мы из него сделаем оседиси. Визжать и орать я умею нормально. Как вам тот факт, что поете вы, а зарабатывает Павел Шилько? Деньги в кассы, искусство в массы. Пеша, Валерий, не пеша. Слога настоящего рокера – секс, драгс и рок-н-ролл. У тебя как? No drugs. No drugs. A lot of sex and a lot of rock and roll. <laughs> У меня секс и рок-н-ролл. Валера! <свали> да, ну, с Валерой. <свали> с Валерой. Today you're totally black, black suit, black shoes. Yeah, black. In black. <laughs> да да, one of my... моя улюбленная группа Даха Браха. Знаю их много лет и очень люблю их. Они в моем сердце. Can you say Карл у Клары украл кораллы? Oh -oh -oh. Карл украл коралы кораллы. Правильно, абсолютно верно. Браво. Многие артисты сегодня постарались повторить неповторимого Фредди Меркьюри. Что белые Майклсы, очки, скид. А некоторые даже постарались ориентации повторить. Ты потом будешь это мотать? Вы занимались подбором сегодняшних артистов, да? Или как это обычно принято в шоу-бизнесе, кто был свободный, кто не в гастролях? Не, вопрос в том в качестве, насколько могут справиться с репертуаром. С Меркурий справиться сложно, тут главное вокал. Справились сегодняшние артисты? Ну, зал стоит, значит, да. А там уже внутренние наши нюансы мы их обсуждаем ругаю кого-то, бью. А это рабочий процесс. Когда-то группа Queen совершила переворот в мире музыки. И, похоже, сегодня наши артисты перевернут все обратно. Доживем ли мы до того дня, когда кому-то из украинской эстрады сделают трибют зарубежные звезды? Ну, я вам желаю здоровья. Это я вам точно сказать, что вы дожили. М'юзікиво чарт найзірковіший серед усіх, які є на телебаченні. Адже щотижня його ведучими стають найвідоміші артисти країни. Цього разу це Потапи Настя. Золотиї слова, точніше, золоти кіти, як сказав мой диетолог, глядя на Потапа. І що збросить немножко до тюління, а там, глядіш, до золотого дельфіна недалеко. До речі, дельфіни єдині тварини, які отримують задоволення від сексу. Як і ми получаємо удовольствие от Потапа і Насті. Потап и Настя ведущий M1 Music Awards Chart. Вы уже знаете, как правило, это все происходит. Но вы даже не догадываетесь, что было до того, как ребята оказались в студии М1. Флешка нам нужно выбрать те клипы, которые нам нравятся, чтобы передать их потомкам. Пошли смотреть огонь. Веру Брежневу. Обязательно. Веру Брежневу. А, обязательно номер один Броса. мне нравится очень. Время и стекло, наверное, потому что... Не, время и стекло, вот имя 505. Mm -hmm. Но это же клип, который набрал 100 миллионов просмотров. Виталий Козловский, берем? Ну конечно, он такой милый. Если мы не возьмем Виталий Козовский, он обидится. Макс Барский, мне очень нравится этот клип. Ты смотришь Макса Барского? Да, конечно. Извините, не берем вас. Настя! У мамы! О, мама, дома на кухне. Так хорошо. Да вечная вообще вещь. Ну это как... Это же броман. А, Я бы Монатика, еще Кружит Да, да. офигенный да. клип, Лобода К черту любовь К черту любовь про мозги, любовь, про любовь. Про мозги, это не обсуждается А кто, что же? А, Олейник, что ли? Короче, ребята, мы берем байк. все эти клипы и качаем на флешку Да будет украинский шоу-бизнес Yeah. вот она флешечка, на которой записано Давай, послание коробочком. нашим потомкам, видишь, прячем коробочку. коробочку Настенька, да. а теперь мы эту флешечку спрячем в одно тайное место, где его найдут через сто лет. Атап, где это дупло? Ну что ты дуплишь? Вот дупло, вот оно дупло. А -а -а. И именно здесь наши потомки достанут флешку, посмотрят клипы и поймут, в каком веке они не жили и пожалеют. Evet Ті, як безкоштовно отримати два квитки на M1 Music Awards. На початку програми ми оголосили нових зірок, які виступатимуть на гала концерті. Це Врім'я і стекло, Іван Дорн та Лобода. Плюс квест пістол шоу Нікіта Алексєєв і Оля Полякова. Угадай першим слідющую п'ятерку зв'язних артистів і получи два білети на шоу безплатно. Пиши свої варіанти під постом прямої трансляції у Фейсбуці. Нову п'ятерку артістів ви узнаєте в следующему випуску. Побачимося рівно за тиждень. До зустрічі! до церемонії M1 Мізік Авордс залишилося 63 дні, 22 години, 45 хвилин.